Всем большой привет, я Марина. Сегодня буду делать коррекцию ногтей гелем. А перед этим хочу сказать вам всем большое спасибо за ваши лайки и комментарии. Они очень помогают продвижению моего канала. Мне интересно читать, что вы пишете, и я обязательно сниму видео с дизайнами по вашим предложениям. А теперь вернусь к маникюру. Ногтям 1,5 месяца, слегка переношенные, были небольшие отслойки у кутикулы. Почему так происходит? Давайте разберемся. Причин отслоек бывает много, но в данном случае это результат переношенного покрытия. Натуральная ногтевая пластина у этой клиентки короткая. Она носит средний либо длинный квадрат. Во время носки ногтевая пластина отрастает, и вся архитектура съезжает ближе к середине ногтя. Это можно сравнить, например, с фундаментом дома, который установили не под сам дом, а поставили весь дом на небольшой край. Количество материала на кончике ногтя явно больше, чем у кутикулы, и материал вследствие этого начинает отрываться от ногтевой пластины. В таком случае это может грозить травмой ногтя, иногда как следствие механическим анихолизисом. И тут хочу уточнить, что причин возникновения анихолизиса на ногтях существует очень много. И далеко не всегда в них виноват мастер или материал. Скажу больше, можно никогда и ничем не покрывать ногти и мучиться с анихолизисом. Это я к тому, что в последнее время много разговоров, как же все-таки вредно делать покрытие на ногтях. На самом деле покрытие не только украшает ногти, исправляет визуально форму, позволяет носить желаемую длину, но и выполняет защитную функцию. И именно поэтому очень важно своевременно приходить на коррекцию и не перенашивать покрытие. А еще хочу сказать свое мнение относительно качества материалов для ногтей. Как мастер с большим опытом я не являюсь фанатом марки C&D и европейских материалов. Во-первых, потому что, как любой потребитель чего-либо, я люблю выбор. А во-вторых, существует очень много достойных марок с сертификацией и стандартизацией качества как в Китае, так и в России. Пишите в комментариях, чем вам нравится работать, какими марками и что вы думаете о пользе или вреде покрытия для ногтей. А я тем временем перехожу уже к опилу формы. У нас квадрат. Начинаю пилить вид сверху, торец и боковые стороны пилю так, чтобы при виде сверху появились четкие и ровные края. Далее пилю ровную площадку и после этого собираю неопиленные участки, сглаживая их пилкой. Вниз пока не смотрю, выпиливать изнанки буду перед покрытием. Я уже выполнила вторичный опил, пришло время изнанок. Фрезой ТВС с синей насечкой прохожусь сначала по торцам, а после переворачиваю руку и полностью выпиливаю лишнюю толщину и натуральный ноготь. При этом не забываю хорошо фиксировать пальцами валики и оттягиваю подушечку пальца, чтобы не задеть фрезой клиента. Никогда не отправляю клиента мыть руки перед покрытием. Использую для этого дозатор, воду и салфетку. Кутикулу убираю при помощи ремувера и кусачек.
Покрытие использует темно-фиолетовый гель-лак. Это марка Ильпаза, номер 7 из коллекции Индиго. Очень красивый глубокий цвет. Первый слой наношу тонко и сразу тонкой кисточкой прокрашиваю у кутикулы. Вторым слоем дублирую цвет уже без помощи тонкой кисти. В дизайне буду использовать хлопья. Это палетка от Dance Legend. Очень красивые блестяшки, тонкие, ложатся отлично. Мы выбрали 3 оттенка: прозрачный голография, синий и фиолетовый. Выкладываю их на тонкий слой просушенной базы, так как у гель-лака недостаточная липкость после просушки. На темном фоне хлопья очень красиво и ярко переливаются. Мне нравятся эти хлопья, они настолько тонкие, что даже если нанести их на весь ноготь, никакой толщины не будет, ничего никуда не торчит. Перекрываются эти хлопья тонким слоем топа. Красота, да и только. Дорабатывать дизайн буду верхней прорисовкой белой гель-краской. Для удобства, чтобы линии получались тонкими, я смешиваю густую гель-пасту с белым гель-лаком. Тогда и линии получаются тонкими, и носится дизайн тоже хорошо. За основу в дизайне я взяла вензельные элементы и добавляю к ним тонкие линии. На контрасте с темным оттенком и хлопьями смотрится очень красиво. Вообще вензеля и тонкие линии я считаю основой в дизайне. На базе этих умений можно сделать просто сотни тысяч абсолютно разных, неповторимых дизайнов. Я рисующий мастер, и мои клиенты никогда без дизайна не уходят. Они, как и я, считают, что однотон – это скучно. А как считаете вы? Делитесь мнениями. Мне осталось просушить дизайн. Сушу я в таких случаях 2 минуты. Гель-краска очень плотно пигментированная, и перекрывать ее я уже ничем не буду. Поэтому увеличиваю время просушки в 2 раза. А у меня сегодня на этом все. Желаю вам творческих успехов. Очень жду ваших комментариев. Давайте делиться мнениями и, конечно же, увидимся.